Ну мы дверь закрывать не назначили. Ставил, может, погромче. На 6 часов поставил. Сейчас прогон вот так сделаем. Так, ребята. Затянут следы, укроет травой. Можем просто их по рукам передавать. Сейчас разберем 3 их осталось, да? Мы уже должны начать. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Хэллоуин. Сейчас разберемся. Проверил. Тоже у меня хуже, чем вот так вот я ставлю. Кто может вырвать все твои звукачи? Кто может сказать? Как я буду бить? Голос не обязательно. Прям много монитор давать. Мне попытали, но они здесь. А оказывается, они с нами. Интересно, как распространяется информация с Чилигой подкаст, кто смотрел? Даже мои. Это по факту тоже, если так подумать, кладбище людей просто не совсем обычное. Делаем вывод: кремация нас всех спасет. Я войны, мир полон любви.
нужно. Это слой в судьбе. Как пожелаю сладкой ночи. Нет шанса пожелать тебе. We'll be right back.
будет смерть. Жизнь не предвещает. Я слышу шаги, и никто не подаст крепкой руки. Вот нас ждет свет. Все. С вами был Паша Чилига. Чилига, Чилига! Чилига! Это тебе! О, нифига себе, спасибо, спасибо. Тыковка. Похож на тебя, Паш. Тыковка с Спанч Боб. Я ему Спанч Боб, да. С Челкой. Спасибо всем, кто пришел. Действительно круто, что... Как в поле что мы прям на 31-е
октября собрались, это действительно... Такое-то, концерт в склепе, да? Да. Отдельное спасибо вот Артему Ноздрачеву. Это вот его студия. Его идея, его инициатива. Тёмаё, здесь тёмаё! Театр Карабаса-Барабаса, вот у нас действительно получился сегодня. Сейчас проклятие наше. Песня про наше время. И, может быть, немножко не наше. Про нашу реальность, а может быть, и немножко вымышленную, гипертрофированную реальность. Бикини ботом. Как бы немножко в более абсурдном, преувеличенном таком варианте. Но если все будет так идти, то оно к этому и придет. Телекран правит жизнь. Хочется закричать, но нельзя, могут взять. Дети играют лишь в войну. Ничего не пойму, а в душе так тепло, есть в кармане стекло. Где ненастный слой, человечек мой, жажду, что счастье в клочь рвет, мерзкая на вид, гадости творит, хочет всех убить. Тогда